Ребят, если вы приехали в Америку, у вас есть сушка машинка в доме, но это не у всех, или в апартаментах, вам очень сильно повезло. Вот эти люди стирают вот в таких сушках, слушают вещи, то есть и стирают вот в таких машинках. Как видите, $2 стоит. Вот такое состояние, раковина. И вот такие сушки, это ужасно. Вот эти люди стирают здесь. Конечно, какие-то вещи вы можете дома простернуть, такие как полотенца, большие одеяла, постельные, это очень тяжело. Мусор, ну, все оставляет желать лучшего. Как видите, вот такой. Увидимся.